Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Can you hear me? Yes, yes. Would you start, please? Om Jnanat Marandasya Jnananjana Shalakaya Chaksur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Gura Shri Yata Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sakrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajevam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanitamscha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kaupatarubhyascha Kripa Sindhu Vaivacha Patitanam Pavanedyo Vaishnavidyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasade Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Om Vishnu Padaya Krishna Pastaya Bhutale Srimati Bhakti Virata Swami Namaste Sarasati Devi Gauravani Pichari Nirvisesha Sunnabhaya Pashtachavya Okay, so we're going to read this morning from the Nectar of Devotion, beginning from the introduction. Итак, сегодня мы начинаем читать «Нектар преданности». Начинаем с введения. Харе Кришна. Yeah, go ahead. Итак, the whole introduction, yeah? No, I'll just read the first paragraph. First paragraph, okay. Молитва в успешном завершении начатого дела. Господь Шри Кришна, Верховная Личность Бога, причина всех причин, вместилище всех рас, отношения, а именно нейтралитета, пассивного преклонения, служения, дружбы, родительской любви, супружеской любви, веселья, сострадания, страха, рыцарства, ужаса, удивления и опустошения. Его форма воплощения высшей привлекательности. Своим притягательным вселенским трансцендентным обликом он пленил всех гопи, возглавляемых Таракой, Паликой, Шьямой, Лалитой и, наконец, Шримати Радхарани. Да снизойдет на нас его милость, устраняющая все препятствия, чтобы мы могли выполнить свой долг, написать нектар преданности, как было завещено нам его божественной милостью Шри Шримад Бхактисиддханта Сарасвати Госвами Прабхупадой. Okay, so Srila Prabhupada begins his introduction offering his obeisances to Lord Krishna. Just as Srila Rupa Goswami, just as Srila Rupa Goswami did in his book.
Шрила Прабхупада начинает свой начинает видение с выражения почтения Господу Кришне, как Шрила Рупа Госвами начинает свою книгу. He describes how Lord Krishna is the reservoir of all rasas. Он говорит о том, что Кришна — вместилище всех рас. We see many different incarnations of the Lord, and they all relate to some particular rasa. Все инкарнации Бога связаны с определенными расами. Just like Lord Ramachandra, his very much in the Vatsalya ras. Например, Господь Рамачандра, он находится в Ватсалья расе. And there's also the mood of Dasya ras there with Ramalila. Также там также в Рамалиле присутствует умонастроение Дасья расы. But Lord Krishna, we find all the different rasas are there. Но в Господе Кришне проявляются все расы. So Prabhupada was instructed by Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada to study this book, Bhakti Rasamrita Sindhu, to study it very carefully. Шримад Бхактисиддханта Сарасвати Такур давал наставление Шри Прабхупаде очень внимательно изучить эту книгу Бхакти Расамрита Синдху. This instruction was given to him at the time of his initiation. Это наставление было дано ему во время его посвящения. Srila Prabhupada took his initiation when he was residing at Allahabad, which is now known as Prayagraj. Шрила Прабхупада получал посвящение в Аллахабаде, который сейчас известен как Прайаградж. The Gaudiya Math people had come there to Prayagraj. They had made a temple there, opened a center there, and they came to Prabhupada to get support, to help them. И люди приезжали туда, в Прайаградж. У Гаудия Матха был там центр, и они все шли за поддержкой к Прабхупаде. At that time, Srila Prabhupada was doing, he was a householder, and he was running his business there. He had his business called Prayag Pharmacy. И в то время Шрила Прабхупада был домохозяином, и у него был там свой бизнес, он вел бизнес, и он назывался Prayag Pharmacy. So when the Gaudiya Math devotees came to his shop, he was happy to meet them. Of course, he, Prabhupada, was a Bengali, he's a Bengali, and they were also Bengalis, and they were all there in central India, which is not Bengal. So they met people speaking their own language. They were happy to be together. И преданные приходили к Шриле Прабхупаде в магазин, и они были очень счастливы видеть друг друга, потому что Прабхупада был бенгалец, и они тоже были бенгальцами. А центральная Индия — это уже не Бенгалия, и люди преданные были счастливы встретить того, кто говорит на их родном языке. So they easily made friendship together, and Srila Prabhupada began to go to their temple. И они легко, легко сдружились, и Прабхупада начал ходить в храм. And Prabhupada, of course, he had told them how he had met their Guru Maharaj, Bhaktisiddhanta Sarasvati. He had met him 10-12 years before in Calcutta. И Шрила Прабхупада рассказал им, как он встретил своего Гуру Махараджа 10-12 лет назад в Калькутте. So, of course, our Srila Prabhupada, Bhaktivedanta Swami Prabhupada, he went on to get his initiation. And at the time of initiation, Bhaktisiddhanta Sarasvati said, yes,
I have noted him that he likes to hear. И, конечно, Шрила Бхактисиддханта Прабхупада получил инициацию у Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупады, и тот отмечал, что да, я отметил его, он ему нравится слушать. And Bhaktisiddhanta Sarasvati said that he does not go away, that, you know, other people, they come and hear, they'll go away, they won't stay long. И Бхактисиддханта Сарасвати отвечал, что он не уходит. Остальные люди приходят, слушают и уходят, но он остается. But he saw this Abhay Charan Day, as he was known, his name before initiation was Abhay Charan Day, that he likes to hear. He comes and he stays and he likes to hear. Но он отметил, что Абхай Чаранде, так звали Прабхупаду до получения посвящения, он, ему нравится слушать, и он остается. So he was initiated as Abhay Charanaravindam. His name was adjusted a little bit. И так он был, он получил посвящение с именем Абхай Чаранаравинда, то есть его имя лишь слегка изменилось. Before his name was just Abhay Charan. Abhay means fearless and Charan feet. But when he got the initiation, it became Abhay Charanaravindam, meaning fearless lotus feet. Его имя было до инициации Абхай Чаран. Абхай значит бесстрашный, а Чаран значит стопы. И после инициации его имя стало Абхай Чаранаравинда, то есть добавилось еще слово лотосные стопы. Абхай Чаранаравиндам Дас, of course, because Чаранарав, lotus feet means Krishna, so he's the servant of Krishna. Абхай Чаранаравинда Дас, конечно, потому что Чаранаравинда это значит Кришна, слуга Кришны. So at that time, when he was initiated, Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada told him that you study this Bhakti Rasamrita Sindhu book carefully. It's a very important book. И в то время, когда Шрила Прабхупада получал посвящение, Бхактисиддханта Сарасвати дал ему наставление, чтобы Прабхупада очень внимательно изучал Бхакти Расамрита Синдху. So Шрила Прабхупада begins his, he writes in his introduction like that, he's remembering the order of his spiritual master. И поэтому Шрила Прабхупада написал во введении, что он помнит о приказе своего духовного учителя. Read another paragraph. Я с почтением преподаю к лотосным стопам Шрилы Рупы Госвами Прабхупады и Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Госвами Прабхупады. Это они побудили меня взяться за этот труд, изложение Бхакти Расамрита Синдху. Возвышенная наука преданного служения преподносится здесь в той форме, в котором ее проповедовал Шри Чайтанья Махапрабху, явившийся 500 лет назад в Западной Бенгалии, Индия, чтобы распространить движение сознания Кришны. So Prabhupada is offering his respects to Srila Rupa Goswami and to Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada. Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada was a follower of Rupa Goswami. И Шрила Прабхупада предлагает свои поклоны Шриле Рупа Госвами и Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Прабхупаде. Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада был последователем Рупа Госвами. And Srila Rupa Goswami was the direct disciple of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Шрила Рупа Госвами был непосредственным учеником Господа Шри Чайтаньи Махапрабху. And this book, Bhakti Rasamrita Sindhu, which the original book form of the Nectar of Devotion was the Bhakti Rasamrita Sindhu, and it was inspired by the teachings Lord Chaitanya gave to Rupa Goswami. И
эта книга Бхакти Расамрита Синдху, которая послужила, из которой сформировался нектар преданности, это было воодушевление, которое Шрила Рупа Госвами получил от Шри Чайтаньи Махапрабху. Okay, read the next paragraph. Свою великую книгу Шрила Рупа Госвами начинает с принесения почтительных поклонов Шриле Санатани Госвами, своему старшему брату и духовному учителю, молясь о том, чтобы Бхакти Расамрита Синдху доставила ему удовольствие. Далее он молит о том, чтобы, пребывая в этом океане нектара, Шри Санатана Госвами всегда ощущал трансцендентное блаженство служения Радхи и Кришне. So, Шрила Рупа Госвами, Шрила Санатана Госвами, they, two brothers, they were living together in Bengal, and they heard about Lord Chaitanya Mahaprabhu. И Рупа Госвами и Санатана Госвами, это два брата, они оба жили в Бенгале и услышали о Господе Чайтанье Махапрабху. At that time, Rupa and Sanatan were Muslims, and they were working for the Muslim government. Рупа и Санатана, они в то время были, они были мусульманами и работали на мусульманское правительство. They were actually born in South Indian Brahmana family. Но на самом деле они были рождены в семьях южноиндийских браманов. And their family had moved from South India, they had moved up to Bengal, and they were living there in Bengal. И их семьи переехали из Северной Индии в Бенгалию и жили там. So the Muslim government, they saw that Rupa and Sanatan were very intelligent men, and they got them to join their government and to take a position in the government. И мусульманское правительство отметило, что Рупа и Санатана очень разумные и интеллигентные люди, и они их пригласили работать в правительстве. And because they were working for the Muslims gave them, instead of Hindu names, they gave them Muslim names. И поскольку они работали на мусульман, то они дали им мусульманские имена вместо индийских, вместо имен хинду. So Sanatana Goswami was called Sakara Malik. Санатану Госвами звали Сакара Малик. And Rupa Goswami is called Dabir Kas. What? Dabir Kas. А Рупу Госвами звали Дабир Кас. So, Sanatana Goswami's elder brother, and Rupa Goswami offered respects to him and considered him like his spiritual master. И Санатана Госвами был старшим из них, и поэтому Рупа Госвами предлагает ему свои почтительные поклоны, считая его своим духовным учителем. They both joined Lord Chaitanya's movement almost about the same time. Они оба присоединились к движению Господа Чайтаньи почти в одно и то же время. Rupa Goswami left home first. He left home and he divided his wealth. Before he left home, he divided all of his wealth. He had a lot of money saved up. И он первым покинул дом. И перед тем, как это сделать, он разделил все свое богатство. У него было достаточно много денег. So when he joined Lord Chaitanya's movement, he divided all his money up. And half of his money he gave for the Brahmanas and Vaishnavas. И перед тем, как присоединиться к движению Господа Чайтаньи, он разделил свои деньги, и после того, как он присоединился к Господу Чайтаньи, он половину этих денег пожертвовал Вайшнавам Брахманам. He gave 25% to his family. 25% он оставил своей семье. And he had 25% kept for emergency. И 25% он оставил на черный день, скажем так. And Sanatana Goswami,
He was not able to get away so easily from his home, and he had many things to take care of before he could leave home. Но Санатине Госвами не так легко было покинуть дом, ему нужно было решить очень много вопросов, прежде чем это сделать. And when the Muslim, when the head of the Muslim government heard that Sanatan Goswami was going to leave home, he had him put in jail. И когда глава мусульманского правительства узнал, что Санатан Госвами собирается покинуть дом, то его бросили в тюрьму. So Sanatan Goswami managed to escape from jail, however. Однако Санатана Госвами совершил побег. He was very clever. He was, you know, he was very clever, and he knew how to speak to the Muslim, the man in charge of the jail. Sanatana Goswami bribed him and used the money Rupa Goswami left to get out of jail. И Санатана Госвами был очень умен, он знал, как общаться с мусульманами, и он подкупил начальника тюрьмы с помощью тех денег, которые оставил Рупа Госвами. Рупа Госвами had left money there for emergency, so Санатана Госвами offered this money to the jailer. И Рупа Госвами оставил какие-то деньги на случай необходимости, и Санатана Госвами предложил ему эти деньги начальнику охраны тюрьмы. And Sanatana Goswami told him, he said, if you let me go, I'm going to go to Mecca. I want to go to Mecca to pray. Mecca is where the Muslims go to pray. He said, I will go there and pray. So he said, if you let me go, then it will be very good for you. You'll get the benefit of a pious activity. И он сказал этому тюремщику, если ты меня отпустишь, то я собираюсь отправиться в Мекку и молиться там, и таким образом ты получишь очень много блага. So, in this way, Sanatan Goswami did some transcendental trick to get out of the prison. Таким образом, Санатан Госвами использовал эту трансцендентную ловку, чтобы выбраться из тюрьмы. In the Srimad Bhagavatam, Srila Prabhupada says, great souls may cheat for a great purpose. В Шримад Бхагаватам Шрила Прабхупада говорит, что великие души могут обманывать ради великих целей. So Prabhupada also cheated his family. Прабхупада тоже обманул свою семью. He was able to get away from his home. He cheated them. Он смог покинуть свою семью с помощью обмана. Okay, so read more. Я в почтении склоняюсь перед всеми великими преданными и ачарьями, святыми учителями. Их сравнивают с акулами в великом океане нектара, не обращающими внимания на всевозможные реки освобождения. Имперсоналисты, увлеченные идеей слияния со Всевышним, подобны рекам, текущим к океану и вливающимся в него. Океан можно сравнить с освобождением, а реки — с различными путями, ведущими к освобождению. Имперсоналисты живут в реках, которые в конце концов вливаются в океан, но им неведомо о том, что океан, как и река, полон бесчисленных живых существ. Акулам, обитающим в океане, нет дела до рек, впадающих в него. Преданные вечно живут в океане преданного служения и не придают значения рекам освобождения. Иначе говоря, те, кто является чистым преданным, всегда пребывают в океане трансцендентного любовного служения Господу. Им нет дела до всех прочих путей, которые сравнивают с реками, лишь со временем впадающими в океан. So, Srila Prabhupada is talking about how, you know, some people, they think that the goal of life is liberation. И здесь Шрила Прабхупада говорит о людях, о целью жизни которых является освобождение. And they think ultimately everything is one, that everything just merges and becomes one, and there's no variety,
There's no individuality. Они думают, что все является единым целым, что нет никакого разнообразия в жизни, что нет индивидуальности. The impersonalists, they give this example about how all the rivers flow into the sea and it becomes one, the river becomes one in the ocean. Это имперсоналисты здесь приводятся пример, что они подобны рекам, втекающим в океан. В конце концов, все реки сливаются в одно целое. So this idea of merging into the oneness with the Supreme, this is like hell for a devotee. Эта идея слияния с высшим божественным началом подобна аду для преданного. And Srila Prabhupada begins here, he says the acharyas are like sharks in the great ocean of nectar of devotion. Srila Prabhupada здесь сравнивает великих преданных и ачарьях с акулами в океане преданного служения. So we know the sharks are not found in any river. You only find them in the ocean, in the big sea. They don't come in the river. Мы знаем, что акулы не живут в реках. Они обитают в морях либо в больших морях или океанах. So the same way, devotee has no interest in liberation. И подобным же образом преданный не интересуется освобождением. Liberation is. Liberation is waiting for the devotee anytime. Devotees begin their devotional service on the platform of liberation. И освобождение ждет преданного в любое время. Преданный начинает свое преданное служение на платформе освобождения. But for the impersonalist, this is their goal. Their goal is liberation. Но для персоналистов освобождение является целью. So the ocean. In the ocean of devotional service, there are living entities. There's not simply only water. There are many different creatures living in the ocean. И океан это не просто вода, в океане живут очень много живых существ. But the impersonalists are thinking there's only the oneness. Но имперсоналисты думают, что one what? The impersonalists think there's only water in the ocean. They're thinking everything becomes one. Но имперсоналисты думают, что в океане есть только вода. Они думают, что все сливается в единое целое. But within the ocean there are so many different living entities. Но в океане обитает очень много живых существ. And among these living entities, there are big sharks. And these sharks, they never go to the river. И среди этих живых существ есть большие акулы, которые никогда не заплывают в реки. In the same way, the devotee stays in the ocean of bhakti, devotional service. They don't have any interest in these rivers, which are like the path to liberation. И преданным интересно только находиться в океане, в отличие от персоналистов, которых интересуют реки освобождения. So this idea of liberation, this is just for the jnanis and the Vedantists, these people, they talk about, for them, liberation is the goal.
И идея освобождения интересна только гьяни и имперсоналистам. Они видят в этом свою цель. And they get that, they get liberation only after a long time and a lot of trouble. И они получают освобождение только спустя очень долгое время, пройдя через множество проблем и препятствий. But a devotee easily gets liberation, and he can go on with his devotional service. Но преданный легко получает освобождение и может продолжать свое преданное служение. For a devotee, the goal is to get love of God, not simply liberation. Для преданного целью является получить любовь Бога, а не просто к Богу, а не просто освобождение. So from Bhagavad Gita we know the devotional service begins on the platform of Brahma Bhuta. Brahma Bhuta Prasanatma Nashochati Nakanchati Samasarveshu Bhuteshu Madbhaktim Labhate Param. Lord Krishna is describing how we begin devotional service. That we must come to the platform of Brahma Bhuta. И в Бхагавад-гите описывается, на основе чего должно начинаться преданное служение. Основа его является Брахма-бхута. Господь Чайтанья говорит об этом. Брахма-бхута means understanding I'm not the body, I'm a spirit soul living in a body. И Брахма-бхута обозначает, что я понимаю, что я не тело, а духовная душа, которая находится в теле. So when we come to that platform, then we must be joyful, we must be happy. We cannot expect to be on that platform and not happy. И когда мы выйдем на этот уровень, то мы будем счастливы, потому что находясь на нем, человек не может быть несчастен. So in that condition, the devotee does not hanker for anything or lament about anything. И, находясь на этом уровне, преданный ни о чем не скорбит. And then he can begin his devotional service. И тогда он начинает свое преданное служение. Go ahead, read. Шрила Рупа Госвами молит своего духовного учителя, Шрилу Санатану Госвами, защитим Бхакти Расамрита Синдху, океан чистого нектара преданного служения от умствующих спорщиков, которые непрошено вмешиваются в науку служения Господу. Их аргументы и логику он сравнивает с вулканом, извергающимся посреди океана. Такой вулкан не может никому причинить особого вреда. Так и люди, настроенные против преданного служения и выдвигающие множество философских тезисов о пути высшего трансцендентного сознания, не способны нарушить покой великого океана преданного служения. Okay, so Srila Prabhupada is giving another example. He's talking about he's praying while he's telling us how Srila Rupa Goswami prays to his spiritual master Sanatana Goswami for protection. Шрила Прабхупада здесь приводит другой пример. Он говорит о том, как Шрила Рупа Госвами молит своего духовного учителя Шрилу Санатану Госвами о защите. He wants protection from these people who are logicians, who are fond of arguing and who are expert in logic and speculating, and how they sometimes interfere in our devotional service. И он здесь говорит об умствующих спорщиках, которые порой вмешиваются в наше преданное служение. And he said their arguments and their logic are like some volcanic eruptions in the midst of the ocean. И он сравнивает их логику и их желание спорить с вулканом, который находится извергается посреди океана. But he says these eruptions in the ocean can do very little harm to the ocean.
Но эти вулканические извержения посреди океана не наносят ему большого вреда. And he said, the same way these people's arguments and logic cannot disturb the devotees in their devotional service. И все эти аргументы и логика подобным же образом не могут нанести вред преданным в их преданном служении. They may put forward many theories, many philosophies, they may speak so much, but it cannot disturb the ocean of devotional service. Они могут выдвигать свои какие-то теории и высказывать свои философии, но они никак не могут навредить океану преданного служения. Go ahead. Автор Бхакти Расамрита Синдху Шрила Рупа Госвами в своем смирении уверяет, что лишь пытается распространить сознание Кришны по всему миру, хотя, как он смиренно полагает, и недостоин заниматься этим. Так должны думать о себе все проповедники движения сознания Кришны, следующие по стопам Шрилы Рупа Госвами. Никогда не следует считать себя великим проповедником. Нужно видеть в себе лишь орудие в руках предыдущих ачарьев. Просто следуя по их стопам, мы получаем возможность сделать что-либо на благо страждущего человечества. So Srila Prabhupada is describing again more the mood of Srila Rupa Goswami in writing this book. И далее Шрила Прабхупада продолжает описывать умонастроение Шрилы Рупа Госвами при написании этой книги. Remember, Srila Rupa Goswami wrote this book 500 years ago. But even at that time, he was thinking to give this knowledge to the whole world. Мы помним о том, что Шрила Рупа Госвами написал эту книгу 500 лет назад, но даже в то время он хотел дать это знание всему миру. Of course, Lord Chaitanya had predicted the holy name would be chanted all over the world. Господь Чайтанья предсказал, что Святое Имя будет повторяться по всему миру. So 500 years ago, people would think, how is it possible? The whole world? They hardly even knew much about the world. И 500 лет назад люди с трудом могли понять, что это такое весь мир, потому что они даже с трудом узнали об остальном мире вокруг себя. But he's thinking in a very humble way. He's thinking himself unqualified to do this. И он думал о себе очень, он думал очень смиренно, и он думал о себе о том, что он очень неквалифицирован, чтобы делать это. And Prabhupada said this should be the mood of all the preachers, all the devotees preaching Krishna consciousness, that they should have this mood of being humble. И Шрила Прабхупада говорит, что все проповедники, которые проповедуют движение сознания Кришны, должны иметь это умонастроение, смирение. We should follow this example of Srila Rupa Goswami. We should follow in his footsteps. So this way we should be known as Rupa Nugas, following in the footsteps of Rupa Goswami. И мы должны следовать примеру Шрилы Рупа Госвами, идти по его стопам, и поэтому мы известны как Рупа Нуги, те, кто следует по стопам Шрилы Рупа Госвами. We shouldn't think that we're very qualified to do anything, but we should think we're very unqualified. Мы не должны думать, что мы очень квалифицированы делать что-то. Мы должны про себя думать, что мы очень неквалифицированы. And if we can do anything, if we can do any good, it is only by the mercy of the spiritual master and the priest. And what? What's that noise? Если мы способны сделать что-то, то мы должны думать, что это происходит только по милости духовного учителя. Yeah. So it's only by the mercy of our spiritual master and the previous acharyas that we can be engaged in devotional service.
Только по милости духовного учителя и предшествующих ачарьев мы можем заниматься преданным служением. Without their mercy, we cannot do anything. Без их милости мы не можем сделать ничего. So we have to always remember our position that we are simply insignificant servants of our spiritual master. И поэтому мы всегда должны помнить о своем положении, что мы являемся лишь незначительными слугами своего духовного учителя. If we don't have this proper attitude, then whatever we do will be useless. Если мы не будем находиться в этом особом состоянии сознания, то все, что мы делаем, будет бесполезно. So then Rupa Goswami goes on to describe about how he's going to arrange the book. И дальше Рупа Госвами продолжает, как он писал эту книгу. You can read. Иногда, как иногда мировой океан делят на четыре части, так и Бхакти Расамрита Синдху состоит из четырех частей, каждая из которых, в свою очередь, делится на самостоятельные разделы. В океане Бхакти Расамрита Синдху, как и в водном океане, есть восточная, западная, северная и южная части, а разделы в них называются волнами. Как в океане, какую бы его часть мы ни взяли, восточную, западную, северную или южную, всегда есть волны, так разные волны и есть Бхакти Расамрита Синдху. Первая часть состоит из четырех волн. В первой дается общее описание преданного служения. Во второй описываются регулирующие принципы преданного служения. В третьей – преданное служение в экстазе. А в четвертой говорится о конечной цели – любви к Богу. Все эти формы преданного служения в их разнообразных проявлениях подробно описаны в «Нектаре преданности». So Rupa Goswami is describing how the book will be divided in four sections, just like the ocean, north, south, east, west. И здесь описывается, как Бхакти Расамрита Синдху состоит из четырех частей, как восточная, западная, северная, южная. And within each of the four sections, there will be subdivisions, which are like waves. И в каждом отделе есть четыре подраздела, которые подобны волнам. So in this first, in the first section, which is going to be described, we're going to hear about the different waves there. И первая часть, которая здесь описывается, мы читаем в первой части о четырех различных волнах. First of all, about the description of devotional service. И первая волна описывает описание преданного служения. Then about all the different rules and regulations which are there in devotional service and in deity worship. Затем описываются различные регулирующие принципы преданного служения и поклонения божествам. And then we will hear about Bhava Bhakti, devotional service in ecstasy, a little bit. И затем мы читаем о том, о Бхава Бхакти, о преданном служении в экстазе. And then there'll be a little bit about Prema Bhakti. И затем мы читаем о Prema Bhakti. Go ahead. Авторитетное описание бхакти, преданного служения, соответствующее наставлениям предыдущих ачарьев, может быть обобщено в следующем высказывании Шрилы Рупы Госвами. Совершенное преданное служение проявляется в стремлении человека полностью погрузиться в сознание Кришны, занимаясь служением Господу позитивным образом. Здесь имеется в виду, что в сознании Кришны можно пребывать, имея и негативное отношение к Кришне, но тогда это не будет чистым преданным служением. Чистое преданное служение должно быть полностью свободно от желаний материальной выгоды или чувственного удовлетворения, так как эти желания взращиваются в процессе кармической деятельности и эмпирического философствования. Люди занимаются разнообразной деятельностью главным образом ради получения материальной выгоды,
А большинство философов гадает о природе трансцендентного, заполняя своими гипотезами и словесными ухищрениями тома книг. Чистое преданное служение должно быть полностью свободно от примеси кармической деятельности и эмпирического философствования. Сознанию Кришны, то есть чистому преданному служению, следует учиться у авторитетов в процессе спонтанного любовного служения. So Srila Rupa Goswami's definition of devotional service is being explained by Prabhupada here. Здесь Шрила Прабхупада объясняет авторитетное описание преданного служения, которое дает Рупа Госвами. First of all, it's a devotional service means we must be engaged in service to Krishna, which is pleasing to Krishna, must be favorable. И прежде всего преданное служение. Что такое преданное служение? Это вовлечение в преданное служение, которое удовлетворяет Кришну. И оно должно быть позитивным. So Prabhupada said there's favorable and unfavorable devotional service. То есть Шрила Прабхупада говорит, что есть позитивное преданное служение и непозитивное. We may be doing what we think is devotional service, but it may not be pleasing to Krishna. То есть мы можем заниматься преданным служением с нашей точки зрения позитивным, но оно может не удовлетворять Кришну. So we have to be very careful how we perform, what we do for the pleasure of Krishna. Мы должны быть очень внимательны к тому, что мы делаем ради удовлетворения Господу. And it's important to be, we must not try to do devotional service to get any material benefit. Or to get sense gratification. Мы не должны заниматься преданным служением ради того, чтобы получить какую-то материальную выгоду либо чувственное удовольствие. So sense gratification, we want sense gratification that will keep us in the material world. That's material, it's not spiritual activity. Чувственное удовольствие все больше погружает нас в материальный мир, и это является материальным, а не духовным. And if we try to get, if we simply speculate and try to do everything on the platform of our own understanding, our own mind, that is speculation. И если мы пытаемся спекулировать или делать что-то на основании своих собственных умозаключений, своего собственного ума, то это всего лишь спекуляция. And these people, they're trying usually, they want liberation. И такие люди, которые занимаются этим, они чаще всего хотят лишь освобождения. So we have to learn about devotional service from the authorities. Мы должны учиться преданному служению у авторитетов. Go ahead. Преданное служение — это своего рода практика. Это не способ ухода от деятельности, которым могут воспользоваться те, кто предпочитает ничего не делать или проводить время в безмолвной медитации. Для тех, кто хочет этого, существует много разных других методов, но практика сознания Кришны в корне отличается от них. Слово, которое в этой связи употребляет Шрила Рупа Госвами, «анушилана», означает «практика, основанная на следовании по стопам предыдущих учителей Ачарьи». Практика подразумевает деятельность. Одно сознание без деятельности не поможет нам. Есть два вида деятельности. Деятельность, направленная на достижение какой-либо цели, и деятельность, направленная на то, чтобы избежать каких-либо неблагоприятных обстоятельств. На санскрите эти две формы деятельности называются правритти и невритти, позитивной и негативной. Понятие негативной деятельности можно проиллюстрировать многими примерами. Скажем, болезненный человек должен беречься и принимать лекарства, чтобы не заболеть. Okay, so Prabhupada's still explaining about Rupa Goswami's definition of pure devotional service. И Рупа Госвами, и Шрила Прабхупада продолжает описывать то,
как Шрила Рупа Госвами представляет преднаслужение. Анья била сита суньям, гьяна карма джана вритам, ану куйена кришнану шиланам, бхактир утамам. Рупа Госвами describes how pure devotional service means to be engaged in the service of Krishna in activities which are favorable to Krishna. Шрила Рупа Госвами описывает, как, что такое преданное служение, которое оно должно быть основываться на той, на вовлечении в преданное служение через ту деятельность, которая удовлетворяет Кришну. So Prabhupada says, if there's no activity, then it's no good. There must be some activity. Шрила Прабхупада говорит, что нехорошо, когда нет деятельности. Хорошо, когда эта деятельность есть. You cannot just say, I'm always thinking of Krishna. You cannot just say, I'm always thinking. You have to do something for Krishna. Вы не можете сказать, что «О, я всегда думаю о Кришне». Нет, вы не можете просто думать о Кришне, вы должны что-то делать для Кришны. So then Prabhupada talks about that some activities are good and some are not. Some things we have to avoid, some things we have to do. И Шрила Прабхупада описывает два вида деятельности, хорошую и плохую, то есть что-то мы должны избегать, а что-то мы должны делать. Just like well, Prabhupada uses the words pavritti and nivritti. Pavritti is the positive, the things we should, you know, which give pleasure, and the nivritti, things which we should avoid. И Шрила Прабхупада здесь использует два слова «правритти» и «невритти». «Правритти» — это позитивная деятельность, а «невритти» — негативная, то, чего мы должны избегать. So of course we want to avoid intoxication, gambling, meat eating, illicit sex, these things. И, конечно же, мы должны избегать незаконного секса, азартных игр, интоксикаций и мясоедения. And pavritti, things we're supposed to do, we're supposed to chant Hare Krishna and read books, read Bhagavatam. И правритти деятельность — это то, когда мы повторяем Святое Имя, читаем Священные Писания, читаем Бхагаватам. Just like if you have a disease, then doctor may say, oh, you cannot take any sweet thing, you should not take any oil, you should not eat rice. Это, например, как если вы заболели, то доктор вам скажет, вы не должны есть сладости, масло и рис. So things you have, you should not do, and then, but then it would say also you have to do this, you have to take this medicine, they give you medicine, or you have to take this medicine every day. То есть он вам скажет о тех вещах, которые вы не должны делать, но также скажет и о том, что вы должны делать, что вы должны каждый день принимать такое-то лекарство. So the same way, devotional service, we're like that. We're like a sick person taking, being guided by the doctor. И преданное служение мы подобны этому больному человеку, который каждый день должен получать наставления от доктора. Go ahead, read more. Те, кто стоит на пути духовного развития и практикует преданное служение, всегда заняты деятельностью. Это может быть либо физическая, либо умственная деятельность. Мышление, эмоции, желания — это деятельность ума. А для осуществления желаний необходима физическая деятельность чувств тела. Деятельность нашего ума должна сводиться к размышлениям о Кришне и о том, как удовлетворить его, следуя по стопам великих ачарьев и своего духовного учителя. Кроме деятельности тела и ума, есть еще речевая деятельность. Человек, сознающий Кришну, использует дар речи для проповеди славы Господа. Это называется киртаном. Ум, сознающего Кришну человека, всегда занят мыслями о деяниях Господа, о том, как он говорил на поле битвы Курукшетра, или о его играх с преданными во Вриндаване. Так можно постоянно размышлять о деяниях и играх Господа. В этом заключается культура мышления в сознании Кришны.
So Prabhupada is describing how we perform these activities different, that we use the body, the mind and words, all in the service of Krishna. И Шрила Прабхупада описывает, как мы осуществляем эту деятельность, используя свой ум, тело и слова, задействуя все это в сознании Кришны. So the desires come in the mind. So these desires should be how to please Krishna, how to serve Krishna. И желания приходят в наш ум, и эти желания должны быть связаны с тем, как мы можем удовлетворить и порадовать Кришну. So we use in the mind, we get the desire to do some preaching or to do some, to tell people, make some program of Krishna consciousness, or do some book distribution. So this is part of kirtan, preaching. И в своем уме мы можем иметь желание заниматься распространением книг, book distribution, and what else? Kirtan. Петь киртан. И все это, you mean book distribution and something else, and this, all this is the part of the kirtan. Yeah. Book distribution. What? And book distribution and what else? Some program for preaching. То есть распространение книг, проведение каких-то программ, проповедь, все это является частью киртана. Invite people to come, take part. Мы приглашаем людей, чтобы они приняли в этом участие. So in the mind we have to be thinking about Krishna, think about Krishna's activities, Krishna's pastimes. Мы должны занимать свой ум мыслями о Кришне, об его деяниях, об его играх. So we have to know about Krishna's activities. We have to know, we have to hear about Krishna's activities and pastimes. Then we can think about them in the mind. Таким образом, мы должны знать о деяниях Кришны, об его играх, и тем самым образом тогда мы сможем думать об этом. Okay, so we'll stop here today. And we'll take, see if there's any questions. Мы сегодня здесь остановимся. Есть ли какие-то вопросы? Any question? Hare Krishna, Guru Maharaj. Примите мои смиренные поклоны. Хотела спросить, хотела спросить вот про смирение. То есть, как я понимаю, да, есть два вида смирения. Первый вид смирения — это что мы не отклоняемся от пути, данным нашим Госвами, то есть не изменяем знания. И второй вид смирения — понимаем свою зависимость от милости Гуру и Кришны. И Кришны. Давайте по частям. Итак, есть два вида смирения. Первое — это не отклоняться от наших ачарьев, не изменять философию. There is two ways of humility. First one is follow the steps of our previous acharyas, not just go another way. And the second one, второй. И второе это что у нас есть понимание, что мы полностью зависим от милости гуру. And the second that we understand that we under the mercy of our spiritual master. И в чем вопрос? Правильно ли я поняла, что вот это и есть смирение? Что смирение не просто сложить ручки и молчать, а смирение вот именно действовать, как вот сказано здесь было. If I understood correctly, that humility is not just put your hands in an in the form of namaste and just don't talking, don't speak. Or is the humility to those these two ways that I said before? Yes, we explained that humility means
understand we're simply the instrument on behalf of our spiritual master. Да, это то, как раз что мы говорили, что смирение — это значит действовать под руководством нашего духовного учителя. In the Bhagavad Gita, Krishna is telling Arjuna, "Nimitta matra bhava satya satyin, become an instrument in my service." So this is our position. Бхагавад Гите Кришна говорит Арджуне, стань инструментом в служении мне, И таково должно быть наше положение. We are simply instruments. We are, but we have to be a good instrument. We have to work as the spiritual master wants us to work. И мы всего лишь инструменты, но мы должны быть хорошими инструментами. Мы должны работать так, как хочет от нас духовный учитель. We want to cooperate with the mission of the spiritual teacher. И мы должны взаимодействовать с миссией духовного учителя. So we have to want to perform properly, perform effectively in the service of the Guru, to bring him pleasure. We should perform what? To perform effectively. Мы должны эффективно действовать таким образом, чтобы духовный учитель был доволен нами. You want to give pleasure to the spiritual master. Мы хотим доставить удовольствие духовному учителю. You don't want to create anxiety for him. Мы не хотим создавать каких-то неудовлетворенность у него. So everything depends on the attitude of the disciple, right? We say the attitude very important. You have to have the right attitude. И мы должны иметь правильное отношение. So trying to please the spiritual master, very important. И очень важно пытаться удовлетворить духовному учителя. But you have to know how to please him, not independently, not just you think what will please him. И вы должны понимать, как удовлетворить его, но это не значит, что вы должны то, что вы подумали. Как вы можете удовлетворить его? Это совсем разные вещи. So we have to understand closely what the spiritual master wants, and you have to be able to work in cooperation with him. То есть вы должны очень четко понимать, чего хочет духовный учитель, и вы должны очень тесно взаимодействовать с духовным учителем для этого. Хари Кришна, а можно под вопрос еще сюда? Гуру, да, мы говорили, что духовный учитель — это не только дикша. То есть духовный учитель — это тот человек, который дает тебе знания, да, самбандху, абхидею, прайоджану. То есть это духовный учитель. Потому что дикша, например, да, он приезжает раз в год, либо у нас вот хорошо, у нас дикша милость проливает, есть связь. Да у кого-то, может быть, нету такой связи прямой. И в этом случае кто будет нашим путеводителем в удовлетворении гуру? То есть это местные преданные, старшие, Spiritual master is, we can see our spiritual master very rare, and you said that not only Diksha Guru can guide us. What, for example, who can guide us here where we live? In those activities which help us to satisfy our spiritual master.
Who can guide us? Кто может вести нас, да? Как понять, я удовлетворяю гуру своего или не удовлетворяю? How I can understand if I satisfy my spiritual master or not because he is too far away from me. Well, if you're following the order, that will help. Если вы следуете наставлениям, то это поможет вам. And the other devotees should be pleased. И другие преданные должны быть удовлетворены. Right? Pleasing, giving pleasure to the senior Vaishnavas. That will please the spiritual master. Если мы удовлетворяем старших преданных, старших вайшнавов, то это удовлетворит и духовного учителя. Да. Следующий вопрос кто-то хотел задать. Максимум к освобождению. Я вас не слышу. Ну, можно еще раз, потому что я не слышала начала фразы. Вы сказали, что спекулятивные размышления могут привести максимум только к освобождению. А как вот от этого желания освобождения перейти к желанию служения Господу? You said that speculations can lead us only to moksha, but how to change our mind from desire to get moksha to desire to be involved in devotional service? We have to hear about how moksha is not very important. We have to hear about higher things. We have to hear about Krishna in devotional service. Then we will lose our attraction to moksha. И то есть мы должны слушать о возвышенных вещах, мы должны слушать о Кришне, и тогда мы потеряем свою привязанность к освобождению, к мокше. We are thinking moksha to be the goal. But for devotees, moksha is the beginning. Мы думаем, что мокша — это цель, но для преданных мокша — это всего лишь начало. Moksha means understanding I'm not the body. Devotees all know we're not the body. Мокша — это значит понимание, что я не тело, но преданные все знают, что они не тела. Of course, we have to realize it. We have to apply it in our life. Но мы должны это осознать. Мы должны применять это в своей жизни. So that takes more absorption in devotional service by the chanting of the Hare Krishna mantra, doing some good sadhana. Then we will lose the attraction. We will understand that we're already liberated. Liberation is not important. Для этого нужно быть больше вовлеченным в чтение, в повторение святого имени, в хорошую садхану, и тогда мы поймем, что освобождение не так важно. But if we can get devotional service, if we can develop our love for Krishna, attraction for Krishna, that is much more satisfying than moksha. Но если мы будем заниматься преданным служением и будем стремиться к любви к Кришне, то это нас будет больше удовлетворять, чем мокша. The idea of moksha means no activity. Идея
состоит в отсутствии деятельности. No variety, no relationships, nothing, just only oneness. Нет каких-то различий, нет отношений, просто единство. Why would we want that? There's no pleasure. There's some relief from suffering. That is the benefit of moksha. No more suffering. But there's no pleasure. Почему мы должны хотеть этого? В этом нет никакого удовольствия. Да, там есть отсутствие освобождения от страданий, но это и все. Какого-то удовлетворения и радости там нет. But with devotional service, we can experience real transcendental pleasure in the service of Krishna. Но в преданном служении, в служении Кришне, мы можем испытать истинное трансцендентное удовлетворение. So we have to, you have to get the higher taste. You have to get the taste for that devotional service. Then you will lose the attraction for moksha. И вы должны получить более высокий вкус преданному служению, и тогда вы привлечетесь им. Okay. Any other question? Yeah, there is a question in the chat. Мои поклоны Гуру Махараджу и вам, дорогие преданные, простите, у меня вопрос. Почему же так больно терять близких? Вы сказали, что Шрила Прабхупада тоже обманом ушел из семьи. Это очень больно отзывается внутри. Умом я понимаю, что это для блага многих и многих людей, но боль внутри не дает это принять. Хари Кришна. Please accept my obeisances, Maharaj, and the devotees. The question that why it's so painful when we lose those people who were close to us. You said that Srila Prabhupada just left his family by cheating. It's very painful, and in my mind, I understand that it is for the higher cause. Yes, it's a higher purpose for all other people, many many people. But I can't understand it because of my pain inside. Yeah. That's because of your material attachment. И это то, что вы говорите, это возникает из-за ваших материальных привязанностей. Because you're attached to the material body, so you cannot understand the importance of that kind of renunciation. Поскольку вы привязаны к материальному телу, поэтому вы не можете понять такого рода отречения. But you have to understand, this is the Vedic system, that as we get older, there has to be detachment from the material situation. И вы должны просто понять, что такова ведическая система. По мере того, как мы становимся старше, мы должны отвязываться от всяких материальных привязанностей. Attachment for the material is the cause of the greatest bondage. И привязанность к материальному — это причина, скажем так, великого, очень сильного заключения, сильной связанности, великого рабства. So you're very attached to these material relationships. Therefore, you find it painful. И вы очень привязаны к этим материальным взаимоотношениям, поэтому вы находите все это очень болезненным. If Prabhupada had if he stayed at home, what could he have done? His wife was not interested to be devotee. Well, she was not. She was not interested. She was a housewife. She just wanted to have her children and be in the home. But she wasn't interested to be a devotee fully, to practice strictly.
И что бы смог сделать Прабхупада, если бы он остался дома? Что бы он мог сделать, если, например, его жена просто хотела быть обычной домохозяйкой, просто иметь детей, и она не хотела следовать принципам преданного служения очень строго? So Prabhupada stayed at home as long as he could. He saw the children grow up, but then he saw he could do no more at home. So no point to stay at home. И Шрила Прабхупада оставался вместе с семьей так долго, сколько мог. Он, дети его уже выросли, и он понял, что уже ничего не сможет им сделать, поэтому он покинул дом. So he got out from the home. Просто ушел из дома. If you wait too long, if you stay at home too long, there will come a time when the people will say to you, "When are you going?" Потому что если вы слишком долго остаетесь дома, остаетесь в семье, то когда-то наступит такой момент, что люди вам скажут, ну когда же ты уйдешь? Because in old age, people become a burden on the younger family. Потому что в старости люди становятся обузой для молодых членов семьи. The younger family don't like it. They prefer you go. И молодежь не любит этого. Они предпочтут, если вы уйдете. Wait until you're old. You will see. Подождите до своей старости, вы увидите это. Then you will also want to get out from the home. What? Then you will also want to get out, to get away from the home. И тогда вы тоже захотите уйти просто из дома. Your real home is with Krishna, not here in this material world. Ваш истинный дом с Кришной, а не в этом материальном мире. Okay, any other question? Да, я хочу задать вопрос. Можно? Хари Кришна, Хари Кришна, преданный Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. На прошлой встреча нашей в субботу тоже задавала вопрос. Махарадж сказал про служение в храме, важность его, и сказал, что нужно стараться делать больше. Я вот на этой неделе 2 раза была в храме, делала гирлянды для божеств. Ну, потом еще было служение киртану, бхактивриксе. В общем, я устала. Не могу понять, что я сделала не так. Скорее всего, мотивы, да, были неверные. Потому что если бы я была в правильном настроении, я бы только еще больше захотела служить. А в итоге, ну, я очень сильно устала и почувствовала себя даже еще более несчастной. Хотела спросить у Махараджа, что я сделала не так, почему так получилось. Хари Кришна. Last time you've told that this much, to just ask you one question, and you told that she should go to the temple and do some service there. So this week she did, as you said, and she just made garlands for the deities and do some service in the temple, went there several times, but in the end of the week she felt that she is very tired, and even feel that she is more unhappy than it was before. So she just want to understand what she did wrong. Maybe it's because of motives or what else, what is wrong? Well, I don't know exactly, but maybe it's just the mind. The problem often is the mind, that the mind is thinking not happy, the mind is finding problem. Я не знаю, в чем может быть истинная причина, но, скорее всего, это ум, потому что он всегда несчастлив и ищет какие-то проблемы. You have to control the mind. You have, you know, this mind
So we don't really know when we're happy, when we're in distress. That's the problem. И проблема может быть реально в уме, потому что мы на самом деле даже не знаем, когда мы счастливы, а когда мы в каком-то или расстроены. То есть в этом проблема. But you should feel happy to be in the temple and to be doing service to Krishna. That is very good. You should feel very satisfied to be in that situation. Когда вы занимаетесь каким-то служением в храме, вы должны быть очень счастливы, когда вы находитесь в такой ситуации. You should know that the soul's nature is to be happy. Вы должны знать, что природа души быть счастливой. The soul is always happy, joyful. But because we identify with the material body, sometimes you don't feel happy. Душа, она всегда счастлива, всегда радостна, но поскольку мы отождествляем себя с материальным телом, поэтому иногда мы чувствуем себя несчастными. One day you're in the same situation, you're not happy, the next day you're in the same situation, you're happy. It's the mind, the mind is like that. Sometimes you're friends, sometimes you're enemy. You have to control the mind. И иногда в одной и той же ситуации мы чувствуем себя по-разному. Находясь сегодня в ней, вы чувствуете себя несчастной. Завтра вы оказываетесь в той же самой ситуации, но вы чувствуете себя уже счастливой. То есть это всего лишь ум, он может быть нашим другом и нашим врагом. Вы должны научиться его контролировать. Some happiness, you know, in the beginning, sometimes there's happiness in the mode of ignorance, happiness in the mode of passion, happiness in the mode of goodness. И есть разница между счастьем в гуне страсти и в гуне благости, и в гуне невежества. So happiness in the mode of passion, in the beginning it's like nectar, but then quickly it becomes poison. Счастье в гуне страсти в самом начале кажется нектаром, но оно очень быстро становится ядом. You must have experienced that kind of happiness. You have a relationship with another person, and sometimes you know you feel so attached and so much happiness with them, and then next after some time, then you hate them. You never want to see them again. У вас должно быть есть такого рода опыт, например, когда вы взаимодействуете с кем-то, вступаете в отношения, то сначала вы очень счастливы с этим человеком, а потом вам уже не хочется его видеть, вы его просто ненавидите. But happiness. Да, было такое. What did she say? She said yes, it was like this. Yeah, right. And then happiness in the mode of goodness, in the beginning, it's painful. It's not, you know, we don't like it very much. In the beginning, it's difficult, it's hard, it's bitter for us. But gradually it becomes pleasure. Но счастье в гуне благости в самом начале, оно очень горькое, оно очень болезненное. И нам оно не нравится, но постепенно мы начинаем чувствовать это счастье. So that kind of, that is the better happiness. Это счастье является наилучшим. We want to come to the mode of goodness. So you chant, just like chanting Hare Krishna, in the beginning it's difficult for us. It's not easy, but if we sit and chant, gradually it becomes pleasure. И мы хотим прийти к счастью, к гуне благости. И это подобно тому, как в самом начале нам не нравится воспевать святое имя. Это для нас очень сложно, но постепенно мы обретаем счастье от этого. So your service in the temple is a bit like that. That it's a little difficult to begin with, but you just tolerate. And just tolerate, and gradually it will become better.
И ваше служение в Харахраме подобно именно этому. То есть сначала, да, сложно, но потом постепенно будет становиться лучше и лучше. You should think Krishna is testing you. Krishna wants to see, are you really serious? You really want to be a devotee? И вы должны думать о том, что Кришна проверяет вас, а хотите ли вы быть, насколько вы серьезны, насколько вы хотите действительно быть преданной. So Krishna will make it a little difficult for us in the beginning. Поэтому в самом начале Кришна делает это для нас сложновато. He wants to see that we're really serious, we really want to be devotee. Он хочет посмотреть, насколько мы серьезны, действительно ли мы хотим быть преданными. So the difficulty, the troubles which you get, they help us to become stronger, to become a better devotee. И сложности, в которые мы попадаем, они помогают нам стать сильнее, стать нам лучше, более хорошими преданными. So you keep going to temple, you keep going, you keep trying to do this service, try to be regular. Поэтому продолжайте это служение, продолжайте ходить в храм, постарайтесь делать это регулярно. Don't mind the difficulty. Не думайте о сложностях. Okay. Any other question? There is a question in the chat. Hare Krishna, Guru Maharaj, примите, пожалуйста, мои поклоны. Можно ли считать спортивную деятельность, преподавательскую и туристическую, позитивной и угодной Кришне? Can we consider the sports teaching and tourism activities positive and pleasing to Krishna? Sports and what else? Teaching and tourism activity. Tourism? Yes. Tourists. Just made some tourist group or just traveling everywhere like this. Well, if you go to visit the holy places, then it's all right, yeah? Например, если вы отправляетесь куда-то в поездку по святым местам, это хорошо? If you can do it everything in Krishna consciousness, then it's all right. Если вы делаете это в сознании Кришны, то вы, то это хорошо. I think there is more question about that. For example, this person, he's a teacher. Maybe he teaches just people in sports. Uh-huh. So he asked this question: is this positive activity and pleasing to Krishna or not? If you do it in Krishna consciousness, then it is. Если вы занимаетесь каким-то спортивным преподаванием, спортивной деятельностью, если вы делаете это в сознании Кришны, желание удовлетворить его, то да. You know, everyone needs some kind of job, some kind of work. So if your work is like that, and you do it for Krishna, then all right. Pleasing Krishna. Да, у каждого есть есть какая-то своя работа, каждый занимается какой-то деятельностью, но если вы занимаетесь любой деятельностью ради удовлетворения, ради Кришны, то это будет удовлетворять его. What, when we do the sports and we can also chant Hare Krishna, there can also be chanting of Hare Krishna and at the same time you do the sports. Например, когда вы спортом занимаетесь, вы можете Хари Кришна повторять тоже. We encourage people also to depend on Krishna. You know, if they do well in their sports, you can teach them
It's the mercy of Krishna, the grace of Krishna. Don't be proud, be humble. И вы можете это, занимаясь спортом, говорить людям о том, что не гордитесь тем, что вы можете это делать, это все милость Кришны. Будьте смиренны. And if you use the result of your work, the money you earn in this activity, you use it in Krishna consciousness, then that is pleasing to Krishna. И, допустим, если вы занимаетесь этой деятельностью и получаете от этого какой-то результат, то деньги, которые вы заработали, вы можете каким-то образом задействовать в служении Кришне, и Кришна будет доволен этим. You know, some devotees are working in factory. Prabhupada writes in the purport in Bhagavad Gita, some devotees are working in the factory or in the office, but they're using the result for the service of Krishna. So he said they're actually renounced fake people. They're very renounced devotees. И Шрила Прабхупада в одном из комментариев в Бхагавад-гите пишет, что люди, работающие в офисе или где-то на заводе, и они отдают плоды своей деятельности, какие-то деньги в служение, на преданное служение, то на самом деле они являются очень отреченными людьми. Okay. Any other question? Есть ли еще вопросы? Да. Хари Кришна, дорогие преданные. Хари Кришна, Гуру Махарадж, поклоны. Можно на вопрос? Да. Что такое духовный опыт? Я могу перевести, если... Да. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my obeisance, it's all glory to Шрила Прабхупада. What is spiritual experience? What does this phrase mean? What does it mean? Spiritual experience. Spiritual experience means something which is in relation to Krishna and Krishna consciousness and the process of devotional service. So that is a spiritual experience. Духовный опыт это то, что связано с Кришной. Someone may say, "Oh, I had a very spiritual experience with my girlfriend last night." Кто-то может сказать, у меня был духовный опыт с моей девушкой прошлой ночью. I don't think that's really spiritual. Я не думаю, что это реально что-то духовное. But if somebody is engaged in preaching Krishna consciousness or doing some service for Krishna, then they may have a spiritual experience. Но если кто-то вовлечен в проповедь служения Кришне, и кто-то вовлечен в деятельность, сознание в преданном служении, то я думаю, что они могут иметь этот духовный опыт. So we have to see Krishna consciousness in the proper way. We have to see it in relation. Is it actually devotional service? Are we trying to do something for Krishna? И мы должны видеть сознание Кришны должным образом. Действительно ли это является преданным служением? Действительно ли я делаю это для Кришны? Then you may have a spiritual experience. Только в таком случае вы можете иметь духовный опыт. You may be trying to distribute book. You may be on the street trying to distribute books. And somebody may come, you meet somebody and he's very nice and they're very kind and they get up many books and so you can have a spiritual experience like that, trying to distribute Krishna consciousness. И вы, например, можете заниматься распространением книг, кто-то, допустим, может подойти к вам и взять много книг и быть очень заинтересован в этом и в вашей проповеди, и в этом вы получите свой духовный опыт, опыт сознания Кришны. So that is a spiritual experience. Таков духовный опыт. Okay. Any more questions? Еще вопросы?
It seems to be no questions. Okay, so we'll stop here today. Thank you very much. Сегодня мы здесь остановимся. Всем большое спасибо. Шрила Прабхупада ки джай. Джай. Thank you very much, Гуру Махарадж. Бхактивинода Нарасимха Махараджа ки джай.